Трамп захотел российских редкоземельных металлов и пообещал завершение войны в течение нескольких недель. Новые шокирующие заявления из Белого дома. Путин в ночь провел срочное совещание. Главная тема тоже редкоземельные металлы. О чем за кулисами договорились в Москве и в Вашингтоне. И почему в США заговорили, что Украина и НАТО не на повестке дня. Чего хочет Зеленский? Требовать, наверное, здесь никто ничего не может. В Финляндии заявляют, что победа России приведет к краху США. Чего требует президент Ступ? Исторический саммит в Центральной Азии. За одним столом президенты Кыргызстана, Узбекистана и Таджикистана. Досмотрите. Всем привет, время Прядко, коротко, четко и по делу о том, о чем говорят в мире. Буду благодарен за вашу обратную связь в виде подписки, комментариев. Также делитесь этим видео. И также под каждым из видео жду ваших ответов на мои вопросы. Время начать. Итак, всего несколько часов назад Трамп сделал ряд новых сенсационных заявлений. Теперь он положил свой глаз не только на редкоземельные металлы Украины, но теперь и России. О заинтересованности в них он заявил в Белом доме после встречи с французским президентом Эммануэлем Макроном. Он уточнил, что у РФ просто огромные запасы этих металлов и других очень ценных ресурсов. Американский президент считает, что США могут ими воспользоваться, но при этом и у США есть то, что могло бы заинтересовать Россию. Республиканец также считает, что переговоры США и России идут очень хорошо. Стороны далеко продвинулись в диалоге по завершению войны в Украине. И уже на следующей неделе Трамп может встретиться с Зеленским для подписания сделки о полезных ископаемых. А война может закончиться вообще в течение ближайших нескольких недель. Давайте послушаем. Война может скоро закончиться. В течение нескольких недель. Да, я так думаю. Я думаю, мы можем покончить с этим в течение нескольких недель, если будем умны. Если мы не будем умны, это будет продолжаться, и мы будем терять молодых, красивых людей, которые не должны умирать. А мы этого не хотим. И помните, что я сказал. Это может перерасти в Третью мировую войну, а мы этого тоже не хотим. Мы помогаем Украине так, как никто никогда не помогал Украине раньше. И я могу сказать следующее. Если бы я не стал президентом, Украина сейчас все еще была бы на том уровне, когда никто бы даже не думал о мире, и печально, что это вообще произошло. Этого никогда бы не произошло, этой войны, если бы я был президентом. Никаких шансов. Буквально в считанные часы после заявления Трампа Путин срочно созвал совещание в ночь. Совпадение или нет, но связано оно было с развитием отрасли редкоземельных металлов. А вот то, что наше дело, это то, что мы обсуждали сейчас на совещании. Редкоземельные металлы очень важные, составляющие, очень важные ресурсы для современных отраслей экономики, и мы мало пока в этом направлении делаем, должны делать больше. И смысл сегодняшнего совещания направлен на то, чтобы сконцентрировать на первом этапе административный ресурс для работы по этому направлению. Мы, кстати говоря, готовы были бы предложить и американским нашим партнерам, когда я партнеры говорю, имею в виду не только административные, правительственные структуры, но и компании, если бы они проявили интерес к совместной работе. Если будет принято решение открыть американский рынок для наших производителей, то мы могли бы примерно 2 миллиона тонн на американском рынке продать. Отмечу также, что Трамп заявил, что возвращение Украине ее территорий, которые сейчас подконтрольны Москве, непростая задача. На вопрос, считает ли он Путина, как и Зеленского, диктатором, Трамп ответил, что не использует эти слова необдуманно. Зеленский же накануне обращался к Трампу, задавал вопрос ему, будет ли поддержка для Украины со стороны США. Кроме того, передал республиканцу послание, говорит, что переговоры не могут быть двусторонними. О мире должны говорить Россия, Украина, США и Европа. Только таким составом можно садиться за один стол. Кроме того, в Киеве заявили, что готовы подписать сделку с Белым домом. Мы все знаем силу Трампа, и мы надеемся, что господин президент, что это поможет установить мир с помощью силы, реальный мир, основанный на гарантиях безопасности со стороны Америки, Европы и всех, кто может защитить военные, экономические и политические гарантии безопасности.
Президент Финляндии, страны, которая недавно стала новым членом НАТО и имеет общую границу с РФ, заявил, что если Путин выиграет, то эта победа станет большим проигрышем Вашингтона. Если есть хотя бы малейший намек на то, что Путин выиграет этот мир, то это значит, что США проиграли. Поэтому, я считаю, нам нужно бороться до самого конца и найти такой мир, в котором победят Европа, Украина и Соединенные Штаты. Друзья, а кто же на самом деле победит? Или мир настанет без победителей и проигравших? Как считаете? Напишите свое мнение в комментариях под видео. Попрошу также вас поставить лайк и не забудьте подписаться. США окончательно дают заднюю. Украина и НАТО не вариант для Трампа. Советник президента Америки Майк Уолтс заявил, что членство Украины в НАТО даже не обсуждается в рамках возможного завершения войны. В интервью Fox News он подчеркнул, Вашингтон не поддерживает вступление Киева в альянс, поскольку это автоматически означало бы обязательство американских войск участвовать в войне. При этом США поддерживают инициативу Великобритании и Франции по предоставлению Украине гарантий безопасности. Речь, в частности, идет о возможном размещении западных войск. Эти слова прозвучали на фоне сенсационного заявления Зеленского. Он, напомню, заявил, что готов уйти в отставку, если это обеспечит Украине членство в НАТО. Тем временем в ЕС уверены, вопрос решен, и Украина рано или поздно войдет в альянс. Этот вопрос больше не обсуждается. Я не вижу, чтобы Соединенные Штаты поддерживали вступление Украины в НАТО и чтобы войска США, по сути, были обязаны немедленно, по статье 5, непосредственно помогать Украине обороняться. Мы абсолютно преданы НАТО в целом, нашим договоренностям по статье 5 договора с другими странами НАТО, но гарантии безопасности для Украины – это другое дело. А вы верите в то, что Украина таки окажется в НАТО? Ведь этот курс закреплен в Конституции страны. Пишите свои мысли в комментариях. И теперь о событиях в Центральной Азии. Там пройдет исторический саммит. Участие примут сразу 3 президента. В частности, президенты Узбекистана, Кыргызстана и Таджикистана. 31 марта в Худжанде состоится первый в истории трехсторонний саммит лидеров этих стран. О его проведении объявил замглавы правительства Кыргызстана Идиль Байсалов на сессии Совета ООН в Женеве. Главная цель – это укрепление сотрудничества и решение ключевых региональных вопросов. На фоне подписания соглашения о кыргызско-таджикской границе лидеры обсудят также энергетику, водные ресурсы и развитие транспортной инфраструктуры. Какое будущее ждет Центральную Азию после этого саммита? Как считаете? И напоследок не о политике. Интереснейшие кадры из Испании. Там миндальные деревья расцвели на 3 недели раньше. В северо-восточной части страны эти деревья начали цвести еще в конце января, на 18 дней раньше обычного. Эксперты связывают это с изменением климата. Зимы становятся все теплее, и с меньшим числом морозных дней. Туристы со всего мира приезжают в каталонский муниципалитет Арбека, чтобы насладиться потрясающими видами и сделать яркие фото среди цветущих миндальных садов. Кстати, это второй самый ранний сезон цветения с 1981 года, уступая лишь рекорду 1993, когда деревья зацвели 8 января. Видите ли вы опасность в таких изменениях климата, либо ничего необычного? И какой зима была в этом году у вас? Знаю, что меня смотрят во многих странах мира, поэтому напишите свои мысли в комментариях под этим видео. Больше новостей за неделю собраны в плейлист. Переходите и смотрите. Спасибо, что досмотрели этот выпуск до конца. Если хотите, чтобы это видео увидело больше людей, то ставьте лайк, подписывайтесь, участвуйте в обсуждениях и делитесь этим видео. Хотите помочь каналу? Оформите спонсорство или нажмите кнопку «Спасибо». Любая поддержка важна. До встречи, друзья!